Друзья, всем привет! 17 ноября 2024 года. Пришли большие волны, которые привносят свежесть и бодрость в нашу жизнь. Что мне хочется сказать? С Атлантики подул ветер перемен. И все будет точно хорошо. И мы этот позитив, это светлое будущее приближаем как только можем. Хочется всем вам в этот воскресный день пожелать сил, добра, энергии, веры, надежды и любви. Все будет хорошо, ребят, обязательно.